року, яке за доброю традицією проводиться на приємці та вдячності. Без перебільшення можна сказати, що у цій залі зібрався весь цвіт і гордість Спартака. Спортсмени, уславлені спорту, простукові лідери. Для нагородження та. Шановні учасники із культурно-спортивного свята, Спартанівець Роху, від імені Київської міської державної адміністрації та особисто від себе щиро сердечно вітаю всіх присутніх із успішним закінченням спортивного 2011 року. Сьогодні ми спільно слідській міській із структурно-спортивним туристом Спартак відводимо підсумки спортивного року та відзначаємо кращих спортсменів Спартак. З кожним роком фізична культура спорту надає північно політ наших життя стоїть важливими чинниками збереження та змісні здоров'я населення. Саме на тому досконання системі до того масових структурного дорожнього руху є одним як державної політики, так і соціальної судової програми стратегічного розвитку Києва до 2025 року. І міжнародного ліпійського руху Ігор і отпочитися для місцела. Приємний що протягом 1011 року Фистов Спартак організовано і проведено фізкультурно Була Київської міської державної адміністрації Олександр Павлович Обов. Діральний спорту, тренери. Ми дуже раді вас всіх здобули ці високі нагороди і до сьогоднішнього часу продовжують свої активні позиції роботою, збільшувати та привносити славу спортивному товариству «Спарта». Сьогодні ми підводимо підсумки спортивного року, але ми зібралися не для того, щоб перетихнути, наставитись, а навпаки, щоб зібратися з силами. На... Я хочу подякувати особливо нашим партнерам, які з питань та фізичної культури спорту, які є партнерами. Призводимо самки не спора назвати першого номінанта, а сьогодні будуть визначені пані квадровокти подарунково-мичаннями наборами. Свої призи також за окремими номінаціями компанії Емоція та сертифікати та партнери товариства. Отже. хочу сказать, когда я был маленьким, я об этом не задумывался, но на самом деле вокруг спортсменов, вокруг тренеров работает очень много людей, чтобы создавать ему слово. Поэтому я вот сейчас работаю общественными деятелями да, и начинаю всю эту кухню видеть, как это все работает. И хочу сказать большое спасибо всем тем, кто, несмотря на сложные времена и периоды, не перестает самим спортсменам, которые здесь присутствуют, я хотел бы пожелать также...

Намагалися проводити якнайбільше спортивних заходів, розвивати спорт і дитячий, і спорт вищий християн. У нас є певні здобутки, ми ними гордимося, але на цьому святі, в першу чергу, ми хочемо відмітити найкраще.

Мира Шварц. Мы еще в полку, только в Спартак Спартак. студия домогательных фильмов. На выигрышных программах, конечно, тысячный коллектив Поэтому, думаю, что... Ту повинно пам'ятати, що в здоровому цілі, що ти здоровий. Тому гарно тобі зберемо ім'я України і, е, і є форма, з якою виступають всі журналісти телеканалу, не мають розгорнути. Але... Спитан сім'ї молоді та спорту міста Києва Володимира Семеновича Бовка. Як започаткувало такий наймасштабніший фізкультурний рух це Спартак. Бо саме зараз наші люди, а ви наші шалоди! Мені дуже приємно, що міський Спартак квітне, у коментарі значно більше. Наприклад, у минулому році, я вже кажу про минулий рік, було написано 18 змагань, а коротко фактично 29 змагань. змагання. полковник пав з то він хоче, щоб усі знали на змагання, які постійно. Тільки... Сейчас поменялся, поменялось отношение спортсменов вообще к вещам. Вот. Если раньше, таким спортсменам, как я, да, достаточно было тренироваться и выступать за идею, за медальки, за грамоты, то сейчас для молодежи нужно больше стимула. То есть они должны знать, что если они будут заниматься спортом и будут показывать результаты, то они за это могут зарабатывать деньги и смогут как-то обеспечить себе дальнейшее будущее, дальнейшее существование. Я надеюсь на то, что. Вот такие моменты, которые сейчас были, да, все-таки играют роль, и им, они видят результат своей работы. Им это престижно, им есть гордость за себя, за свою работу, за свою страну. А вот э, все-таки э, как для вас вот, награда именно для вас это слава для Спартака, это ваш родной клуб. Ну, в общем-то, я про выступал всю жизнь за Спартак, да. И то, что сейчас э, чтят э, таких спортсменов, как я и отмечают их да, дипломами, грамотами или чем-то еще, то это, конечно, приятно, что ты не забыт, и что тебя помнят, и тобой гордятся. Спасибо. Спасибо. Я, я просто единственный представитель сегодня от Федерации гимнастики, от школы Дерюгиной, и я просто выполняю такую почетную миссию. Я с большой радостью передам им эти награды Альбине Николаевне как, наверное, самому долгожителю в «Спартаке» и вообще самому преданному работнику, уже лучшему из лучших тренеров. И а, нашей гимнастке нашему первому номеру, Алине Максименко, она стала «Спартаковкой» года и, а, и она завоевала лицензию на Олимпийские игры, и эту награду ей вручили, а моя миссия просто ей передать вот для вас вы выступали за тем, выступали. Как для вас? Знаете, сейчас это как-то по-другому приятно, потому что уже я два года не выступаю, и ну, а награды продолжают пребывать, и это означает, что тебя все-таки не забывают и не списывают со счетов, а все еще помнят, и еще такими словами, приятными словами, как гордость. Действительно приятно, и я надеюсь, что мной не просто могут гордиться, я все-таки сделала то, что от меня зависело, и может кому-то чем-то помогла. И я благодарна этим людям, которые помогали мне в свое время очень сильно. Поэтому как бы какой-то у нас союз получился. Конечно, это стимул, большой стимул, потому что э, у них появляется какая-то ответственность. Они понимают, что они не просто так выступают, а это еще и ценится, и у них появляется еще, конечно, больше и больше желания, чтобы э, постоянно получать такие награды и, возможно, и больше и больше повышать уровень своего мастерства, ну, чтобы впоследствии, может быть, стать кому-то и гордостью, и славой, и ну, все вот эти красивые слова, то есть э, для меня всегда это тоже было стимулом, я думаю, что для них это и такой толчок в своей карьере. Хочу поблагодарить общество «Спартак». Лично я поблагодарила сейчас превселюдно хочу это сделать. Поблагодарить за то, что они привлекают людей к здоровому образу жизни, организовывают соревнования. Благодаря стечению обстоятельств, счастливым, я считаю, наша команда, разные команды по разным видам спорта национальной телекомпании Украины принимают участие в соревнованиях, занимают призовые места. Правком участвуют в этом финансы, страховка, бензин и даже призы победителям, первое, второе, третье место, обязательно мы, ценные, хорошие призы. Хочу поблагодарить руководство телекомпании, которое тоже не безразлично дышит и помогает во всем, морально, материально.